Я в очередной раз угадал, я говорил, что матч будет совсем другим. Если в Донецке мы доигрывали вторую половину практически украинским составом, то сейчас до самого конца была интрига. В этом и прелесть кубковых матчей. Я благодарен ребятам всем ребятам. У меня сегодня все 10 играли, которые отдали все силы. К сожалению, я не смог сэкономить силы лидера на завтрашний финал, но. По крайней мере, завтра будем думать о финале. Сегодня думаем о Гаверли. Я очень рад, что мы в финале. А то, что не так сложилось, ну, честно скажу, Трэвис Питерсон играет вот так по 33 очка, только с нами. Мне просто обидно, что мы никак не можем найти против него противоядие. Хотя к Маколе у меня меньше всех претензий из больших, которые его поддержали. Конечно, однозначно, я считаю, что зрительский фактор это большой фактор. Но все будет зависеть от того, насколько мы. Правильно извлекли уроки с первого поражения здесь от будильника. Если мы уберем те ошибки, которые были, я надеюсь, будет борьба. И это понравится зрителям. Очень не хочется выглядеть так же бледно, как было в чемпионате. Поэтому уже сейчас, с этой минуты, начинается работа по подготовке к финалу. и Я надеюсь, выглядит достойно. Как бы немножко переживал перед игрой. Хотелось как бы больше себя показать главного тренера сборной. Показать, что я готов. Опять попадать в сборную и ехать на чемпионат мира. Ну, может, что-то получалось, может, что-то не получалось. Как бы вы видели прекрасно, я в начале игры сразу 4 фола получил, и все. я уже просто мне надо было как-то так играть, чтобы не поставлять команду, не получать пятый фол. У нас только самый максимальный, и как бы настраиваемся очень серьезно. Тем более, мы команде Будивельник в чемпионате проиграли, надо хотя бы... Понимаем, что прекрасно мы играем на их домашней площадке, мы понимаем все, но надо отдавать бой 100%.